бассейн с хлором 03 да вода идеально чистая на дне бассейна это все что убито лежит на дне плюс песочек дети занесли все оно легло на дно это все нужно чистить если почистить эти пятна которые мы видим если все это песок убрать то будет вот такая идеальная чистая плитка вот как здесь хлора в бассейне еще раз говорю 0,3 такое качество бассейна можно достигнуть с помощью хлора 1,6 1,8 не меньше 17 июля 2018 года концентрация хлора в бассейне 0,3 вода в идеальном состоянии пятна которые мы видим это плитка если убрать все вот это отложение, которое есть на полу в виде песка и умерших всяких микроорганизмов, в биологии, будет идеально чистая плитка, как мы видим, вот, где пытались ее чистить. Добиться такого, такого качества бассейна с содержанием хлора 0,3 нереально. Из практики 1,6-1,8 хлора в таком бассейне должно быть, чтобы добиться такого качества. Далеко бросать. Нет, ты не прав, это забросить просто. Вот видно, как весь этот песок поднялся. Пошел, да, иди туда. Иди. Мы хотим наглядно показать. То, что на дне она очень легко убирается его нужно просто почистить убрать один раз потом его не будет вот видите как мы тянем оно все уходит если это не убрать когда купаются люди оно периодически будет подниматься и вода начинает мутнеть Хотя качество воды просто великолепное. Вот мы видим, как оно уходит. Чуть помедленнее, потому что много. Прям поднимается волна. Сань вынимаю его. Вот такими подручными методами мы видим, что бассейн можно очистить до идеального блеска. Как вот вверху, где дети погоняли все сюда на глубину. На глубине оно все осело, но мы понимаем, что оно очень легко убирается. Вот такими подручными средствами даже. Щетка. И вот мы видим, мы протянули, мы видим, какую полосу оставила после себя эта щетка. Это говорит о том, что действительно грязь не прикрепилась к дну бассейна, она просто лежит, ее очень легко оттуда убрать, просто нужно по пылесосу почистить, и вода будет в идеальном состоянии. Все эти отложения дети, когда купались, они их толкали вон туда на глубину, и оно все там осело вода идеально чистая, что на глубине, что здесь где мелко, просто из-за того, что здесь глубже и дно покрыто вот такой вот штучкой, кажется, что прозрачность воды хуже. На самом деле вода одинаковая, что на глубине, что там где мелко.